В рамках всероссийской тренировки по гражданской обороне были проведены учения на районной больнице Богучанской совместно с отделом по гражданской обороне Богучанского района, самой больницы, ну и пожарно-спасательным подразделением. Здесь проходила эвакуация, отрабатывалась, и пожарно-спасательное подразделение отрабатывало тушение условного пожара. Подразделение произвело боевое развертывание с включением аппараты дыхательные, поскольку условно на третьем этаже в отделении больницы было задымление, поэтому работали в аппаратах. Ну, соответственно, отработали все свои нормативы.